Всем привет, с вами Волонез э, Богдан И сегодня я буду снимать летсплей э, о Music Парс Итак, когда э, я в Music Мюзик буду снимать, наверное, в позиционах Наверное, в первом сезоне будет 20 серий Но, конечно, я уже играл в эту игру довольно долго И буду стараться, когда каждый раз заходить в игру, тогда и буду снимать видео Итак, что с первым хочу сказать у меня это все я буду хранить до э, 1 января, до 20, 23 часов. И тогда я тоже сниму видео, как, когда я все это буду открывать. И вот крутить колесо фортуны, и прокачивать характеристики, все это будет. И плюс я получу э, в, тоже, в Новый год свой уровень. Но возможно чуть позже, потому что я хочу еще все в одно видео в Сегодня, э, ну вот я сейчас прохожу один раз характеристики, и сегодня э, хочу просто пройти несколько заданий и представить, и представить э, своего второго подписчика Евгения. Он у меня уже второй раз подписался и, ой, уже второй подписчик подписался на мой канал, и поэтому это очень здорово. Уже второй день мой канал существует и уже два подписчика, это хорошо уже. Возможно, завтра и третий будет. Будем надеяться. Ну так, начинаем играть. Вот я и с, и с утра нашел вот такое отличное задание. Могу получить 180 звездочек, 10 мандаринок и рокстера. Ну, конечно, на 16 уровне только можно его взять. Но это все равно. Смотрим на, их, на их команду. У нас какие-то слабенькие, у нас более сильные. Ведь я си все-таки тут. Ну и нападаем. Ну, конечно, я вот задание, кажется, не выполню сейчас. Ну, возможно, сейчас пропущу и посмотрим потом повтор. Ну да, вот сейчас так и сделаем. Вот, мы победили. Сейчас, мне кажется, нужно задание быстренько выполнить. У нас 30 секунд, и чтобы меломана найти любого. Если мне сейчас за 10 секунд ее меломана, то я буду... Вот, меломан, хорошо, повезло. Если мы его выиграем, а мы его выиграем, мы выполнили задание. И еще 20 звездочек получили. Итак, э, я, когда у меня будет примерно 10 э, о, э, опыта до 16 уровня, я не буду качать, я своему другу буду помогать, э, чтобы и он получил. И тогда я еще и, и с его страничкой тоже с ним увидел. потому что он сам попросил меня. Итак... Э, вот нам дает задание Анна продать товар на вот такую сумму. Ну, я не знаю, или я буду, или не буду брать. Ну, давайте попробуем. Посмотрим, что у меня есть, чтобы продать. Но ну, я как вижу, что у меня вообще ничего нету. Вот только хочу посмотреть, какая разница. А разница ощущимая, Плюс тут живучесть, и дается это хорошо. Итак, сейчас будем... Наверное, еще одно задание выполним. Это... Вот еще зеркальце, который... Который... Получим еще. Итак. Ну, это слабенький какой-то артефакт. Ну, оно хорошее только для девушек. Ну, как наш персонаж. Мальчик. Оно мне не нужно. Я его продам. И, наверное, получу задание. У меня энергии не хватает. Итак, я буду играть в мусбокс. Постараюсь набить 400 очков. Ну и смотрим, где тут лучше сделать ход. Первый ход сделать так, наверное, сделаю. Много очко, наверное, получим. Маловато. Можем так походить или так. Э, можно и так. Ну, я вот так, наверное, похожу. кубок будет. Вот. Хорошо, хорошо походили. Ой, открылся вот второй нам такой бонус. Это уничтожить все фишки одного цвета. Первый уничтожил все фиолетовые, как, так как их очень много. Уничтожаю и сразу же 350 очков почти. Это быстро все сделаем Сейчас беру первый бонус, это увеличитель очков. И я, наверное, постараюсь набить сразу же очень много очков. Чтобы за один раз выпал сразу же 200, например. Ну, я не вижу здесь такого хорошего. Ну, вот хороший тоже ход. И вот хороший. Ставим. Вот, э, у меня гитары почти полные. И, как, и когда у меня останется там где-то 50 очков, я тоже буду снимать видео. И посмотрим, что мне там э, попадется. Ну, если что-то хорошее, то будем радоваться. Так, и смотрим. У нас сейчас 600 жетонов. Но это еще без бонуса. С бонусом у меня будет, ну, вообще уже 800 скоро будет. Это хорошо. Вот еще. Нажимаем. Вот еще. Победа. Мы, наверное, получим 800 очков. 800 од... <coughs> Один очок. Где-то, да. И мы можем взять энергетика плюс 3 очка. Я это, конечно, беру. И идем выполнять задание с зеркальца. Смотрю, какая у них команда. Очень слабенькая. Наверное, выбьем за первые три хода. Ну и у нас напарник. Не очень. Вот. Их крит далы нам 934 очка. Вот, еще раз дали. Но это вообще Робокод использует. Ну, мой напарник. Не настолько же и тупой, ударил его. Вот. Наверное, у него очень сильно прокачен этот зверь. Ведь 1800 очков сразу же снять. У меня даже князь Дракула столько не сносит. С и с призраком максимально. Еще такого не видел. Возможно, очень хороший. Ну и баран плюс 4 хорошо. Ну, сейчас я выхожу, конечно же, мы победим. И 20 тысяч очков против. Ну, в сумме у них, наверное, будет 10 тысяч очков. Да, 10 тысяч очков я угадал. И смотрим, ну, я использую свой, свой умение. Это поет дракона. Маловатость с нож. Вот. Мне повезло, я использую свою, так сказать, фирменную, ой, уникальную способность выезжает такой такая машинка и усыпает врагов я не хочу долго ждать и пропускаю вот мы победили получили 1800 кредитов и зеркальце сейчас будем молиться чтобы это зеркальце было 1800 кредита стоило и он стоит 1952 ну хорошо и мы задание выполнили. Еще 1800 кредитов. Отлично. Смотрим, какое задание. выполнить три боевых задания. Ну, я его приму. Наверное, сегодня выполню. Конечно, без... Без стрима. Или без видео. Ну, сейчас буду просто побеждать. Влияние набивать для своего... Для своей группы. Итак, ищем противника с большим количеством опыта. Ну, вот. Слабенький, конечно. Мог бы сильнее. О, у него уникальное оружие. Разрыватель плоти, который можно получить только в самом дорогом клубе. Урон просто шавляющий. Ну и способности такие слабенькие. Но у него крит, конечно, третьего уровня. Хороший персонаж. О, я снова на него случайно нажал. И вот у меня сейчас последний бой еще такого сильного противника. Вот, 6 опыта 114 влияния, если я э, переможу. Получу. Ну, разница в 2000 хитч я все равно проиграл. И он реанимацию, наверное, использовал, как я вижу, что очень много излечился. И я проиграл свой последний бой. У него еще и развиватель плоти был третий уровень. Ну, вообще, критический удар был. Ну, хороший, хороший ну еще сейчас прокачаю себе характери характеристики или же или да я пр прокачаю шокера ну не прокачаю а это ноль я прокачаю 50 процентов что улучшу его сейчас видим и нам не удать не смог я его прокачать нужно будет потом его ремонтировать ну, сейчас я куплю наверное два, два подарка эльфа или буду собирать на один подарок снегурочки. Ну, я думаю, что надо э, покупать один подарок эльфа, и потом буду собирать на один подарок снегурочки, чтобы было четкое количество подарков. Ведь подарков эльфа 10, подарков мороза 5, а подарка снегурочки будет 60. У меня еще есть время, чтобы купить один и будем выполнять задания и получать это все. Ну все, моя первая серия э, первого сезона <кười> <кười> закончилась. Подписываемся на мой канал, э, добавляемся в друзья ВКонтакте. Всем спасибо, всем пока.